соборности и свободы Украины. Каждый год мы отмечаем эту дату как символ единения нашего великого народа. 22 января 1919 года в Киеве на Софиевской площади было торжественно провозглашено объединение Украинской Народной Республики и Западной Украинской Народной Республики. Поздравление дня, Дня Соборности и Свободы Украины напоминает нам, что Украина неделима, что у нас единое государство, и мы единый народ. По этому случаю позвольте мне от имени Добропольского городского совета направить делегацию для возложения цветочной корзины к символу национального единства, памятнику Тарасу Шевченко. Трагические события, которые происходят сегодня в стране, затрагивают сердце каждого украинца. Судьба Украины зависит от каждого из нас. И только вера, честь и мужество всего народа способны защитить свободу нашего государства в тяжелое время испытаний. Только в единстве действий и соборности душ. Душ мы можем достичь великой цели – развития экономически и духовно богатой, свободной и демократической Украины. Пусть в наших сердцах всегда будет жить желание помочь друг другу. Пусть и в Украине, и в нашем городе, и в каждом сие царят мир и покой. С праздником вас! the